команда КВН, поэтому сегодня за нас играет кабан Грудастая. и примовочка а мы пое ребят ребят ну а я а и никто а мы пое Очень тяжело. Итак, пункт сдачи крой. Следующий. Мужчина. Опять вы? Вы сегодня уже десятый раз приходите. Просто молча делаю свою роботу. Та да не буду я брать вашу кров! Блін. Сім дні! Сім дній! Сім днів залишилось до кінця виплати кредиту. Приватбанк, ваша точка ОПО. Блін. Я вушка, мою кулатуру приймаєте? Яка була культура, мужчина? Навірно, багато люди бувають в такій ситуації, Обманщик на ринку. Мужчина, дивіться, джинси дуже гарно на вас сидять, а в сімку під штаніків о класно буде. Дівчина, дівчина, я позаразно трошки пройдусь, я до вас вернусь. Обов'язково. Добре, добре. после этого они не виделись 15 лет. Дворник, который проработал 20 лет в одном дворе, все-таки решил покрасить стены подъезд. Так, тут был Вася. Боже, какие тут был Вася, все, все, какие Вася вообще. Так, так, Виталий Клох. Боже, я бы сказал, что он текер, Ну ладно, боже, закрасный, это вообще детский сам. Так, Юлька из 12 квартиры Б... Не, ну что? Лайк, что я сделаю? Случай на стенном рынке. То що, Макс, давай уже прям курточку. Все, давай, давай, уже тут, по бо... уже. Женщина, здравствуйте, дайте мені, будь ласка, ту курточку. <му> Женщина, якусь скидочку дробить. не только любят очень отдыхать в клубах, но они еще и очень любят рассказывать о своей общажной жизни. Одна девочка куляла спать, забыла закрыть дверь. А за ніч таракани винесли її. В корисницю! А? а один мальчик, коли приходив в кімнату з дискотеки, біля кроваті ставив тазик. Що Більша протікала. <рик> в общазі? І в общазі тоже. <рик> а одна дівчина розкрішила на кухні хліб. А коли вернулась, то крошек вже не було. <рик> Чого? <рик> Бо комусь мама не передала сумку. Университет же закончили, хлопцы. Да, дипломированные специалисты. Девушка возьмите, флот. возьмите слайд, пожалуйста. А если серьезно, ребята, то для вас сегодня выступали Вика, Вероника, Рома. Как я парень? Ну, Сережа. Да, и Виталик. <свистит>